As you, as you saw during the game, a lot of a lot of time during the game, they were they were up, they were winning. So we just tried to fight and stay in there, and um, you know try to come out on top like we did. Okay. So accept. I guess we will. Сейчас, конечно, преобладают эмоции после такой сумасшедшей концовки, после этого броска. Как я могу прокомментировать? Мы проиграли подбор. Мы сделали очень много ошибок. Черкасы постоянно контролировали ход матча. Нам чего-то очень часто не хватало. Сделали довольно-таки большое количество несвойственных нашему классу игроков ошибок. То есть две ошибки Джастина в концовке. Я думаю, ни он от себя такого не ожидал, ни никто. Но это спорт. Здесь бывает все что угодно, и поэтому болельщики любят. И баскетбол за его динамичность, за то, что так часто меняются лидеры. Я так думаю, что сегодня был очень бескомпромиссный, жесткий, местами не очень красивый матч, потому что команды обе команды играли на победу и отдали полные все свои силы. После перехвата Куповича вы что думали о том, что можно выиграть последний перехват? Знаете, я вам сейчас точно не скажу, о чем я так думал все минуты. Мы проиграли игру первую игру чемпионата э, Химику. Когда проиграть было очень очень трудно, и мы умудрились. Это спорт, и здесь бывает все что угодно. Вот наша игра с Химиком это свидетельство тому. Сегодняшняя игра подтверждение. Если вопросов нет, спасибо. спасибо. Ну, сегодня была игра достаточно равных команд. Что наша команда, мы скажем, мы контролировали, матч почти до самой концовки, но последние минуты не смогли справиться с Велиндином. Это повлекло за собой такой результат. Если больше добавить нечего. Спасибо. Сегодня игра была, как и ожидалось, в принципе, очень вязкая, такая тяжелая. Она мало практически было в ней комбинационной игры. Все свелось к простоте, к пикинг-роллам, к игре один в один. Очень хорошую сегодня игру Вилли Дин выдал однозначно. Он был лидером той команды, тянул все на себе. Вил тоже отыграл здорово, но, увы, нас подвело то, что так пробивать штрафные броски по такой игре, Но это просто я не знаю, какое-то наваждение. Мы промазали 12 фолов и проиграли игру на последней секунде. Они пробили 7-7 100%, мы пробили 45% фолов. Притом, по большому счету, игра была выигранная. Когда Пупович перехватил слева-справа, были люди просто толкни мяч вперед и разберись в этой ситуации. И все было бы по-другому. Все было бы по-другому. Новый баскетбол, такой вид спорта, что не всегда все можно написать, прогнозировать. Нет объяснений, как лидеры команды там Войдан, условно, или Вилли стали промазали фолы, которые забивают больше 80% в нормальной жизни. Штрафных они в этой игре выдали. Совпало так, что выдали такой процент. Ну, так что... Как команду с Трудно сказать, некогда особо нам выводить кого-то или куда-то выводить, потому что завтра мы вечером здесь немножко придем, побросаем и во вторник уезжаем в сторону Днепропетровска, где ожидается игра отнюдь не легче, может быть даже намного тяжелее, чем здесь. Конечно, команду такие поражения всегда убивают морально, но будем надеяться, что они, баскетболисты, профессионалы, потихоньку придут в себя. Чемпионат еще не закончился, шансы есть. Нужно играть, выигрывать. Если у нас отняли очки дома, значит, мы должны где-то найти в гостях, где эти очки можно перекрыть и забрать. Будем стараться играть. Что до пятого номера, какие там есть? Уже, уже... Я нахожусь в активном поиске пятого номера, но, к сожалению, это очень сложно сделать. ни один такой, который ищет сегодня в Украине. ни один я тренер, который ищет пятых номеров. Но квалифицированных исполнителей очень тяжело найти можно найти среднего игрока, который будет немножко лучше, чем наш, но это не гарантия того, что он даст результат такой, который я от него ожидаю. А промахнуться вот в этой позиции, то есть поменять шило на мыло мне никак не хотелось бы. То есть я просто выжидаю, когда придет игрок, который мне действительно, я буду уверен, что он может помочь. Хотя это очень сложно сделать, очень сложно. Даже на кого можешь, ты подумаешь, что ты на него рассчитываешь, и он тебе поможет, как угодно может сложиться ситуация. Он может заиграть, может не заиграть, риски есть. То есть я в поиске не останавливался. Чем были в вашей спортивной карьере такие драматичные инциденты? Были. Когда-то, так я похоронил команду Дэнди Баскет, подпрыгнул, забил от счета два очка, и мы стали чемпионами Украины в каком-то там 90 каком-то году, не помню каком. Э, так бывает. Так бывает. И в этом чемпионате, уже даже в этом чемпионате было неоднократно, когда игры не решались на последней секунде, последним броском. Э, Плохо немножко, там не знаю, закончилось ли время раньше или нет, нельзя это было определить, просто потому что такая вот ситуация случилась, случилась с этим табло, что не работало, не знаю. А поляция будет в э порядке? -э на что? На то, что мы не забили фолы? На кого? На дворец спорт? Нет.